Всем привет, меня зовут Игорь и с вами интернет-магазин rbt.ru. Сегодня расскажу вам про посудомоечную машину Leran FDW 441063W. Габариты данной модели таковы: высота 85 см, ширина 45 см, а ее глубина 60 см. Мощность данной модели 1930 Вт. Класс энергопотребления А2+, а уровень шума 47 дБ. Панель управления электронная. На ней у нас имеется кнопка включения, кнопка половинной загрузки, индикаторы 6 автоматических программ, кнопка отложенный старт, рассчитанная на 3, 6 и 9 часов, кнопка выбора программ и кнопка старт-пауза. Внутри у нас имеется корзина верхняя с удобной регулировкой по высоте, разбрызгиватель, нижняя корзина, контейнер под соль, фильтр грубой очистки, контейнер под моющее средство и контейнер под ополаскиватель. И также имеется контейнер под столовый предмет. В комплектацию данной модели входит инструкция по эксплуатации на русском языке, гарантийный талон, мерный стаканчик и воронка. Итак, напоминаю, сегодня я рассказал вам про посудомоечную машину Leran FDW 441063W. Меня зовут Игорь. С вами был интернет-магазин rbt.ru. Приходите к нам за покупками.